летняя рыбалка. Вроде бы скоро обед. На рыбе как бы нипочем. Единственное, что с утра комары, но днем ну как-то более щадящие. Но то, что рыбу кушать хочешь, однозначно. Течение не очень сильное. Вода мутная. Ух ты, вон как она. Полчервяка съела сразу. В общем, ничего нового не придумано. Закинул. Подождал. Ну, есть такое весло, поймал. Блин, ювелиры. А сейчас не буду ничего подсаживать. Хотите клевать? Так доедайте. Интересно, ёрш или густерка? Наверное, густерка маленькая. Да. Вот она маленькая. Вот, это коту. Это кот обидится. Скажет, на рыбалку едешь, а рыбы не кормишь. Вот вопрос, сколько на эта густерка здесь постоит. Сейчас быстренько насадили. Травой вырос уже, все прекрасно держит. Ну все, уже долбит. Ничего, сидит. Сидит. Как бы. Да. Размер, конечно, интересный.
Главное ей не мешать. Как ни странно, когда наклон маленько другой, ну и поклевки как бы видно совсем по-другому. Ну вот она. С руки ее как будто утягивает, и может быть чуть-чуть повыше идет червяк, плывет. Грузло легкое, что тут совсем ничего. А более-менее устойчиво на дне или близко к дну. Сразу на начинает дергать. Летняя рыбалка. Но зимой бывает с такой гусёрок, ты еще и набегаешься и набуришься. А тут как бы все удовольствие. Ну вот он, царь пожаловал. Король. Я тебя отпустил, но ты не выезжаешь. Причем у верша тоже поклевки довольно резкие. Хотя, по идее, ему достаточно было повиснуть и все. Провис. Опа. Провис, а значит сидит.
Все, пора уходить. Король реки.